В эфире телеканала Бтб выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко надеется, что военное противостояние на востоке Украины удастся остановить в начале сентября. Об этом он сказал на встрече с президентом Еврокомиссии Жозе Мануэлем Борозу в субботу в Брюсселе. Петр Порошенко добавил, что чувствует полную поддержку ЕС в вопросе урегулирования ситуации на Донбассе и отметил, что после дискуссий с ОБСЕ и иностранными партнерами в его мирный план внесены некоторые изменения. Президент Украины надеется, что это поможет очень быстро остановить войну в Украине. В противном случае случае Петр Порошенко уверен, что ЕС еще больше усилит санкции против России. Отмечу, в МИД Беларуси сегодня сообщили, что на 1 сентября в Минске намечено заседание контактной группы по Украине. Президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозо в свою очередь заявил, что Евросоюз поможет Украине восстановить Донбасс во время брифинга в Брюсселе. Политик также отметил, что Украина должна и далее внедрять демократические и экономические реформы, а Европа готова ввести новые санкции против России. И в Донецке вновь неспокойно. В результате арт-обстрелов погибли двое людей в Петровском районе, сообщают в Донецком горсовете. В Киевском и Ленинском районах периодически слышны залпы и взрывы. Обстановка в городе остается напряженной. Тем не менее, удалось восстановить энергоснабжение подстанций в Буденновском и Петровском районах. Ремонты в Киевском продолжаются. Системы жизнеобеспечения города работают в штатном режиме. Ремонтные бригады продолжают ликвидировать повреждения на сетях газа и электроснабжения. Общественный транспорт

Силы АТО начали наступление в Луганской области. Проведены оперативные отработки некоторых нескольких населенных пунктов в славяно-сербском районе и селах Крымская и Сокольники. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, в течение суток силы АТО 21 раз вступали в огневой контакт с террористами. Лысенко также добавил, что ситуация в Донецкой и Луганской областях осложняется из-за действий российских военных. Тем временем Российская Федерация продолжает перебрасывать на Донбасс военную технику и наемников. В качестве доказательства в СНБО демонстрирует снятое прохожим в Ростовской области видео, на котором колонна тягачей перевозит танки и БТРы. Все это едет, чтобы заблудиться на территории Украины, отметил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. И продолжается выход бойцов в сил АТО из окружения под Иловайском. Об этом информирует командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Российские военные безуспешно пытаются склонить бойцов АТО сдаться в плен. Как сообщает комбат, раненым оказали медицинскую помощь. По дороге неизвестные пытались расстрелять колонну. Основные въезды в Мариуполь усилены кинологами с собаками и специалистами пограничного контроля. Также созданы специальные подразделения для отражения танковых атак. Об этом сообщают в СНБО. Украинские военные продолжают укреплять оборону города для защиты от возможного вторжения российских войск. Жители вместе с переселенцами из-за захваченных террористами городов помогают военным строить укрепления, чтобы не допустить штурма боевиками отдаленных районов города. И боевики в районе Новоазовска заменили новую военную технику на старую из-за наблюдателей ОБСЕ. В настоящее время в районе Новоазовска остался всего один танк. Военнослужащие из России агитируют жителей Новоазовска поддержать террористической организации. Они предлагают денежное вознаграждение за любую информацию относительно мест дислокации подразделений украинских силовиков и членов их семей. Программа валютного фонда является важной частью стабилизации не только финансового рынка, но и всей экономики Украины. А сам факт выделения следующего транша от МВФ является позитивным сигналом для многих инвесторов и внутренних, и международных, уверены руководители крупнейших банков страны. Сами реформы, Сами реформы, сам присмотр за ключевыми рынками, включая финансовые, привлекает международных экспертов наивысшего уровня и наивысшей квалификации с тем, чтобы давать современные корректировки, советы в пределах программы, которая согласована правительством Украины и Международным валютным фондом. По всем оценкам право валютного фонда является важным не только финансово, но и организационно в обеспечении успеха в проведении реформ. Успеху, успеху, проведения реформ. Решение о выделении средств в Украине по очередному траншу – это сигнал основной. Это не, не сам факт получения денег, это сигнал для рынка, сигнал для потенциальных инвесторов о том, что с Украиной не надо работать, и это интересно будет с точки зрения бизнеса и, соответственно, анализа тех рисков, которые потенциально оценивает каждый инвестор службы Украины и России проводят консультации по восстановлению контроля на границе. Об этом сообщает пресс-центр Госпогранслужбы Украины. По поручению президента Петра Порошенко, сегодня в пункте пропуска Нехотеевка Российской Федерации и Гоптовка Украины на уровне руководителей пограничных ведомств двух стран проходят встречи для решения вопроса восстановления контроля и недопущения в дальнейшем незаконного перемещения оружия, военной техники и личного состава. Говорится в сообщении. Напомню, в четверг генштабы Украины и России России провели переговоры, где обсуждали вопросы охраны границы, недопущения незаконного проникновения на территорию Украины, техники и военных, а также коснулись темы обмена военнослужащими. Российский гуманитарный конвой снова у границ Украины. В Ростовской области журналисты заметили около 100 белых КАМАЗов, припаркованных неподалеку от границы. Разбит палаточный лагерь. Напомню, в понедельник глава МИД России Лавров анонсировал отправку второго конвоя с гуманитарной помощью жителям Востока Украины. Первый без разрешения заехал в Украину неделю назад. В Скове жестоко избили депутата областного собрания Льва Шлосберга, который занимался расследованием обстоятельств гибели псковских десантников. Шлосберг утверждал, что они принимали участие в боевых действиях на востоке Украины. Нападение на депутата было совершено возле его дома. Злоумышленников было двое, и они скрылись с места преступления. Шлосберг в тяжелом состоянии находится в больнице. Тем временем российские десантники, задержанные в Украине, ждут отправки на родину в Киевском СИЗО. Они рассказали, что к ним хорошо относятся и обиды накормят. Сейчас их допрашивают в качестве свидетелей. Если российская сторона даст на это свое согласие, их могут передать родителям, возвращаться в ряды вооруженных сил Федерации. Они не собираются. Надо будет зайти за военными билетами, за телефонами, за сим-картами, за вещами. Но, ну, по крайней мере после этого всего, что произошло, ну, мало сейчас кто хочет уже дальше служить. Ну, почему Потому что... Ну потому что, ну, как сказать, учение не учение, но попав в, такую, в такие предряги, ну, вот мне лично больше неохота оказывать давление на своих родителей вот этим всем, что получается здесь. В честь дня украинской авиации в аэропорту Борисполь самолет Ан-26 «Везунчик» совершил демонстрационный полет. Прозвище летательного аппарата объясняется его историей. 9 лет Ан-26 пролежал в заброшенном состоянии, а восстановлен был на собранные волонтерами деньги. Стоимость ремонта 400 тысяч гривен. Теперь самолет отправится в зону АТО, где послужит для перевозки кадрового состава грузов и техники. Мы поставили на крыло самолет Ан-26, который более 9 лет стоял и находился в группе сберегания авиационной техники. Завтра, послезавтра этот борт пойдет на выполнение задач по перевозке грузов, перевозке боевой техники личного состава на выполнение гуманитарных задач. И в завершение нашего выпуска хорошая новость: украинская сборная по баскетболу успешно дебютировала на чемпионате мира в испанском Бильбао, обыграв команду Доминиканской республики. Решающей в этом матче стала третья четверть, сообщает официальный сайт соревнований. Напомню, чемпионат мира по баскетболу проходит с 30 августа по 14 сентября. Сборная Украины дебютирует на соревновании, попав на турнир благодаря удачному выступлению на Евробаскете 2013 в Словении, где заняла шестое место. Больше информации уже в следующих выпусках. Оставайтесь с нами. До встречи.